Assalamualaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين दुनिया में कोई इंसान नहीं Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, в мире нет ни одного человека, который бы не имел недостатков. А одним из атрибутов Всевышнего Аллаха является скрывающий. И Он скрывает наши недостатки. Когда раскрываются недостатки человека, он начинает испытывать стыд перед людьми. А Всевышний Аллах, скрывающий недостатки и прощающий грехи. Он научил нас по возможности остерегаться грехов. Он также научил нас молить Его о прощении, и в результате этого Он прощает и скрывает наши грехи. Всевышний Аллах скрывает многие недостатки своего слуги. И Он укрывает особым покровом прощения тех, кто молит Его о прощении. Слово «гафар» означает покрытие или сокрытие. Такое же значение имеет и слово «сатар». В одной из своих книг Хазрат Обетованный Мессия мир ему написал: «Бог, представленный исламом, в которого верят мусульмане, является милосердным, благородным, принимающим покаяние и прощающим. Всевышний Аллах прощает того, кто приносит истинное покаяние. Тем не менее, в этом мире обычно, когда даже родной брат видит недостатки своего брата, он всегда считает его имеющим эти недостатки, хотя он уже давно избавился от них. То есть люди всегда сомневаются в отношении тех, кто уже давно избавился от проявления недостатков. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему пишет: «Однако Всевышний Аллах настолько благороден, что прощает того, кто возвращается к Нему, совершив даже 1000 грехов. В этом мире нет никого, не имеющего недостатков. Никто не может полностью отразить в себе качества Всевышнего Аллаха.
Люди, имеющие качества, подобные качествам Всевышнего Аллаха, не раскрывают изъяны людей. Обычно этим занимаются люди, о которых прекрасно сказал Саади: Всевышний Аллах, зная об изъянах, не раскрывает изъяны человека, тогда как сосед поднимает шум, ни о чем не зная. Цитируя эти стихи Саади в другом месте, Хазрат обетованный Мессия мир ему пишет: свойство Всевышнего Аллаха, скрывающий, таково, что, видя грехи человека, он не раскрывает их, пока он не приступит всех пределов. В то время как человек поднимает шум, не видя недостатков другого человека. Так что размышляйте над тем, каким же великим является милосердие Всевышнего Аллаха. Ведь если Всевышний Аллах схватит всех за их грехи, Он обязательно уничтожит их. Однако Его милость и милосердие очень широки. Его милость опережает Его гнев. Одним словом, если мы поймем это и не будем проявлять любопытство в поисках недостатков своих братьев, можно будет создать общество, в котором будут царить мир и любовь. Среди нас есть еще много тех, кто стремится раскрыть недостаток своего брата, вместо того, чтобы скрыть его. Тем не менее, они очень сильно гневаются, если какой-то другой человек начинает говорить об их недостатках. Они гневаются настолько сильно, что готовы убить или быть убитыми. Однако, когда они сами говорят о недостатках другого, они оправдываются тем, что эти слова были сказаны ими просто так. Нам всегда следует держать в поле своего зрения повеление посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, которое гласит: «Желайте для своего брата того же, что вы желаете для себя». Это очень важное правило, и оно может создать мир в обществе. Если кто-то видит чей-то недостаток, он должен молиться о прощении Всевышнего Аллаха, вместо того, чтобы распространяться о нем. Всевышний Аллах самодостаточен, и нам следует опасаться того, чтобы не был раскрыт наш собственный недостаток. Если кто-то скроет недостаток другого человека с благими намерениями, он обретет милость Всевышнего Аллаха. Следует всегда помнить слова Хазрата обетованного Мессии, мир ему: если Всевышний Аллах схватит всех за грехи, Он обязательно уничтожит их. Одним словом, это очень опасно. Поэтому следует постоянно молиться о прощении Всевышнего Аллаха. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрек: Всевышний Аллах в судный день скроет недостаток того, кто скрыл недостаток своего брата, и он скроет его грехи. Однако Всевышний Аллах раскроет недостаток того, кто раскроет недостаток своего брата-мусульманина. Всевышний Аллах унизит его в глазах его семьи. Одним словом, это очень опасно. Поэтому всегда следует скрывать недостатки других людей ради обретения милости Всевышнего Аллаха.
Если мы будем так поступать, то мы сможем снискать милость Всевышнего Аллаха. Некоторые люди говорят, как мы можем исправить людей, если не будем раскрывать их недостаток? Если чей-то недостаток наносит вред обществу или общине, следует сообщить об этом тем, кто назначен для исправления. Сообщите об этом президенту или главе общины, либо напишите мне, чтобы дело исправления было начато. Всевышний Аллах не желает испортить систему своей общины. Он не желает, чтобы чей-то индивидуальный порок стал пороком всего общества. Поэтому Всевышний Аллах сам раскрывает недостатки таких людей. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрекает об этом. Всевышний Аллах видит грехи и изъяны человека, но Он скрывает их до тех пор, пока он не приступает пределы. Однако Всевышний Аллах хватает того, кто сам раскрывает свой грех и приступает пределы. Если он раскрывает свой грех, Всевышний Аллах, если он этого пожелает, может схватить его как в этом мире, так и в будущем. Однако запрещается распространяться о чем-то пороке, когда вы видите его. Ведь посредством этого порицаемые деяния вместо сокращения могут увеличиться. Нам всегда следует держать в поле своего зрения следующие повеления посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Ты испортишь людей, если станешь проявлять любопытство в поисках недостатков людей. Проявлять любопытство означает повсюду говорить об их недостатках. Таким образом, человек портит мир в обществе. Люди, обладающие недостатками, узнав, что об их недостатках говорят везде, станут упорствовать в своих недостатках, вместо того, чтобы исправить их. Такие люди расширят свое окружение и потеряют стыд. А если человек теряет стыд, исправить его уже невозможно. Здесь я хочу обратиться к тем людям, на которых возложена обязанность исправления. Они должны относиться к людям с сочувствием. Не должно быть ни одного человека, который мог бы сказать, что про его недостаток люди узнали от руководителя. Если эти люди узнают об этом, их реакция будет адекватной. Таким образом, эти руководители вместо исправления создадут не только смуту, но и попадут под гнев Всевышнего Аллаха. Всевышний Аллах скажет им: «Я дал вам возможность исправить общину, но вы поступили вопреки моему качеству, скрывающие грехи, и создали смуту и беспокойство в обществе. Вы должны были по своей возможности отразить в себе мои качества». Всевышний Аллах очень сильно любит скрывать недостатки людей. Он дарует большую награду тому, кто скрывает грехи. В этой связи посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрек: «Мусульманин – брат другого мусульманина. Он не проявляет жестокости по отношению к нему. Он не оставляет его в одиночестве. Однако какое несчастное положение сложилось сегодня. Мусульмане проявляют жестокость друг против друга. Они убивают друг друга.
Нет никого, кто действительно поступает согласно повелению святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. अपने जैसा बनाने की कोशिश करते हैं, अपने हल्के को वसी करते जाते हैं, हिजाब खत्म हो जाता है, और जब हिजाब खत्म हो जाए तो इस्लाह का पहलू भी खत्म हो जाता है। बस यहाँ मैं उन लोगों को भी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ जिनके स्पुर्द जमाती काम भी हैं, ख़ास तौर पर इस्लाह करने वाला शोबा, कि इंतहाई एहतियात से और हमदर्दी के जज्बात रखते हुए इस्लाह के काम करें। कभी किसी भी फ़र्द को ये एहसास नहीं होना चाहिए कि मेरी कमज़ोरी की, फ़लाँ ओहदेदार की वजह से पर्दादरी हुई, तशहीर हुई, लोगों को पता लगा। अगर ये एहसास पैदा हो जाए तो फिर इसका रद्द अमल बहुत ज़्यादा सख्त होता है। जहाँ ऐसे लोग पर्दादरी करके, जिनके स्कूल इस्लाह का काम है, वो लोग पर्दादरी करके लोगों की मुआशरे में बिगाड़ पैदा कर रहे होते हैं। Затем посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрек: Всевышний Аллах помогает тому, кто помогает своему нуждающемуся брату. Всевышний Аллах в судный день уменьшит боль того, кто удалит боль своего брата. Всевышний Аллах в судный день скроет недостаток того, кто скрыл недостаток какого-нибудь мусульманина. सतारी को कितना पसंद करता है और सतारी करने वाले को किस कदर नवाजता है, इस बारे में Одним словом, для того, чтобы впитать милость благородного и милосердного Бога, необходимо скрывать недостатки других людей. В одном месте посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрек: Всевышний Аллах в судный день не скроет грехи того, кто не скрывает грехи другого человека. То есть Всевышний Аллах в судный день наградит того, кто в этом мире скрыл грехи других людей. Если человек скроет чужие грехи, в его книге будет отмечено, что этот раб совершил это благое деяние. В судный день он получит за это награду. Всевышний Аллах скроет его грехи. Всевышний Аллах проявляет милосердие по отношению к своему рабу. По одному из хадисов рассказывается, Всевышний Аллах спросит своего раба: «Сделал ли ты то или иное дело?» Раб ответит: «Да, мой владыка». Всевышний Аллах изречет: «Я скрыл твои грехи в том мире, и сегодня, в судный день, я скрою твои грехи, и я уже простил тебя». Одним словом, Всевышний Аллах поступает со своим рабом таким образом. Если мы желаем обрести пользу от такого качества Всевышнего Аллаха, как скрывающий, мы тоже должны скрывать грехи других людей. Никто не должен считать себя свободным от грехов и думать, что только другие совершают грехи. Это милость Всевышнего Аллаха, что Он скрывает наши грехи. Обетованный Мессия, мир ему, в одном месте написал: в действительности Всевышний Аллах скрывает грехи человека, поскольку Он скрывающий. Всевышний Аллах посредством своего атрибута скрывающий сделал многих людей благородными. В ином случае, если бы Он не скрыл их грехи, многие люди узнали бы, какая грязь таится у них внутри. Одним словом, человеку следует не только молить Всевышнего Аллаха о прощении, но и анализировать свои недостатки. Прежде чем искать недостатки у других людей, следует следить за собой. Ему необходимо думать о том, что он должен скрывать недостатки людей так же, как Всевышний Аллах скрыл его недостатки.
इस दुनिया में तेरी कमजोरियों की पर्दापोशी की, दुनिया को पता नहीं चला कि तूने गलत काम किए। अब आज क़यामत के दिन भी मैं तेरी पर्दापोशी करता हूँ और तुझे माफ़ करता हूँ। तो अल्लाह ताला तो इस तरह बंदे से सलूक करता है। बस अगर हमने अल्लाह ताला की सिफत सतारी से फैज़ उठाना है तो खुद भी दूसरों की सतारी की ज़रूरत है। किसी को ये नहीं समझना चाहिए कि मैं बुराइयों से पाक हूँ और दूसरे में बुराइयां हैं। ये अल्लाह ताला का फजल है जिसने हमारी सतारी की हुई है। बस जैसा कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने एक मौके पर फरमाया, हमें इस बात को हमेशा सामने रखना चाहिए। फरमाया कि असल में इंसान की खुदा ताला पर्दापोशी करता है क्योंकि वो सतार है, और बहुत से लोगों को खुदा ताला की सतारी ने ही नेक बना। Затем Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрекает: совершенством человеческой веры считается отражение в себе качеств Всевышнего Аллаха, то есть он должен по своей возможности отразить в себе высокую нравственность и качество Всевышнего Аллаха. Он должен поступать согласно деяниям Всевышнего Аллаха. К примеру, Всевышний Аллах прощающий, и человек должен проявлять прощение, милосердие, снисходительность и милость являются качествами Всевышнего Аллаха. И человек должен быть милосердным, снисходительным и милостивым. Всевышний Аллах скрывающий, и человек должен вобрать в себе качество скрывающий. Он должен скрывать грехи и недостатки своих братьев. Некоторые люди имеют такую привычку, когда они узнают о чем-либо недостатке, они не могут есть, пока широко не распространят информацию об этом недостатке. В хадисах изрекается: человеку не следует быть наглым и бесстыдным. Он не должен плохо относиться к Божьим созданиям. Он должен относиться к ним хорошо и проявлять любовь по отношению к ним. खुदा ताला में है और सिफात हैं, उनकी हद्दुल मक़दूर इत्तिबा करे और अपने आप को खुदा ताला के रंग में रंगीन करने की कोशिश करे। मसलन फरमाया कि मसलन खुदा ताला में अफ़्व है, इंसान भी अफ़्व करे, दूसरों को माफ़ करने की आदत डाले। रहम है, हिल्म है, कर्म है, इंसान भी रहम करे, हिल्म करे, लोगों से कर्म करे। खुदा ताला सत्तार है, फरमाया खुदा ताला सत्तार है, इंसान को भी सत्तारी की शान से हिस्सा लेना चाहिए और अपने भाइयों के अयूब और मासी की पर्दापोशी करनी चाहिए, ऐबों और गुनाहों को की पर्दापोशी करनी चाहिए। फरमाया कि बाज़ लोगों की आदत होती है कि जब किसी की बदी या नक्स देखते हैं, जब तक उसकी अच्छी तरह तशहीर न कर लें, उसे फैला न दें, उनका खाना हजम नहीं होता। Однажды один человек, находясь в обществе обетованного Мессии мир ему, стал говорить о недостатках другого человека. Услышав об этом, обетованный Мессия мир ему сказал: «Ты с большой страстью говорил о его недостатках. Однако было бы лучше, если бы ты также рассказал о его хороших качествах. Ведь в конце концов, он же обладает какими-то хорошими качествами. Надо было рассказать и о них». Для того, чтобы удалить пороки и распространить любовь и мир в обществе, необходимо скрывать недостатки других людей и говорить об их хороших свойствах. От упоминания благих деяний возникает желание совершать их. Истинный мусульманин должен распространять в обществе благие деяния. Он не должен раскрывать недостатки других людей, получая удовольствие, рассказывая о них. Насмехаться над кем бы то ни было считается большим грехом. Каждый мусульманин Ахмади должен оберегать себя до этого. Мы принесли обет верности Хазрату обетованному Мессии мир ему.
Мы дали обещание, что не будем причинять вред людям ни языком, ни руками. Мы должны поступать согласно этому обещанию. Раны, нанесенные языком, остаются надолго. Влияние насмешек также остается надолго. Поэтому нам необходимо проявлять осторожность в этом деле. Мы должны проявлять истинное сочувствие к своим братьям. Мы будем проявлять это сочувствие, если будем скрывать недостатки своих братьев. Мы никогда не должны раскрывать недостатки своих братьев даже в шутку. Да, истинное сочувствие требует от вас исправления недостатка, если вы увидели чей-то недостаток. Нам необходимо стремиться к тому, чтобы удалить эти недостатки. Если эти пороки оказывают влияние на общество, следует стремиться к тому, чтобы спасти общество от этих пороков. Это и относится к тем благим деяниям, которые впитывают милость Всевышнего Аллаха. О том, какой обетованный Мессия мир ему желал видеть свою общину, он изрек: «Если вы увидели чей-то недостаток, вам необходимо разъяснить ему это наедине. Если он не согласится с вами, вам следует молиться за него». Затем обетованный Мессия мир ему рассказал о том, что нужно делать, если оба эти способа не принесут пользу. В этом случае считайте, что это предопределение Всевышнего Аллаха. Всевышний Аллах принял его, поэтому вам нет необходимости проявлять свою страсть, видя его недостаток. То есть, принятие его Богом означает, что Всевышний Аллах дал ему возможность принять имама Махди. Согласно вашему мнению, люди не упрекают его так, как вы этого желали. Это означает, что Всевышний Аллах скрывал его недостатки от людей, и кроме вас об этом никто не знает. Это значит, что вскоре Всевышний Аллах создаст такое средство, посредством которого он обретет исправление. Отсюда мы узнаем, что если кто-то принес обет верности, в глазах обетованного Мессии мир ему, он уже считается принятым Богом. Поэтому, если Всевышний Аллах принял его, то человек не имеет права распространяться о его недостатках. Он не имеет права проявлять любопытство в поисках его недостатков. Обетованный Мессия мир ему изрекает: вполне возможно, что он исправится. Затем Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: иногда и святые люди допускают ошибки. Написано, что и святой человек может совершить прелюбодеяние. Многие бывшие воры и прелюбодеи стали святыми. У меня нет привычки удалять кого-то поспешно. Если чей-то ребенок портится, он изо всех сил стремится исправить его. Вы также не должны оставлять своего брата. Вы должны стремиться исправить его недостаток точно так же, как вы стремитесь исправить своего ребенка. Вы должны молиться об этом. Священный Коран не учит тому, чтобы вы, узнав о недостатке кого-то, стали распространяться об этом. Напротив, в Священном Коране изрекается: и призывали друг друга к терпению, и призывали друг друга к милосердию. Призывать друг друга к милосердию — это значит, что вы должны давать мудрое наставление, видя чей-то изъян. Вы должны молиться за него, поскольку мольбы имеют сильное влияние. Очень большого сожаления заслуживает тот, кто не молится за это даже единожды, но при этом рассказывает обо всем этом. О недостатках человека следует говорить только в том случае, если до этого вы с плачем минимально в течение 40 дней возносили мольбы Всевышнему Аллаху. И это не означает, что вы подтвердили его недостаток. То есть, вы не должны расхваливать его недостаток. Напротив, вы должны рассказать о его недостатке, но не говорить об этом в его отсутствии.
поскольку в книге Всевышнего Аллаха написано, что это грех. आप फरमाते हैं एक जगह बल्कि इसी रसूल में कि कुतुब और अब्दाल से भी बाज़ वक्त की कोई ऐब सरजद हो जाते हैं। У шейха Саади было два ученика. Один из них был очень умным, он рассказывал о сущности истины. Второй не обладал такими знаниями и завидовал ему. В итоге первый пожаловался шейху Саади о том, что когда он рассказывал о чем-нибудь, второй ему завидует. Шейх ответил: первый ученик по причине своей зависти выбрал дорогу в ад, а ты плохо отзывался о нем в его отсутствии. То есть здесь шейх Саади говорит о том, что злословие в отсутствии человека также запрещено. Это значит, что они оба совершили грех. Следовательно, наше движение не сможет развиваться до тех пор, пока между нами не будет милосердия, мольбы друг за друга, сокрытия недостатков и сострадания. बल्कि वो फरमाता है तवासौ बिस्सब्र व तवासौ बिलमरहमा कि वो सब्र और रहम से नसीहत करते हैं। फरमाया कि मरहमा यही है कि दूसरे के ऐब को देखकर उसे नसीहत की जावे और उसके लिए दुआ की जावे। दुआ में बड़ी तासीर है। फरमाया दुआ में बड़ी तासीर है और वो शख्स बहुत काबिल अफसोस है कि एक के ऐब को बयान तो 100 मरतबा करता है लेकिन दुआ एक मरतबा भी नहीं करता। ऐब किसी का उस वक्त बयान करना चाहिए जब पहले कम से कम 40 दिन उसके लिए रो रो कर दुआ की हो। ये भी बयान करने से ये मुराद नहीं कि बयान करना ऐब चाहिए कि उसकी तशहीर की जाए। Одним словом, с одной стороны, мы принесли обет верности обетованному Мессии мирому и дали обещание, что мы будем стремиться к тому, чтобы совершить в себе святое преобразование. А с другой стороны, если мы попали под влияние общества и не подчиняемся повелениям Всевышнего Аллаха, мы становимся грешниками, поскольку мы не выполнили свое обещание, мы не стремились стать такими, какими желал видеть нас обетованный Мессия мирому. Одним словом, нам необходимо поступать друг с другом милосердно. Следует молиться друг за друга. Следует скрывать грехи друг друга. В одном месте обетованный Мессия мирому изрек: членам нашей общины следует молиться, видя чьи-то недостатки. Они совершат грех, если будут распространяться об этом недостатке и не будут молиться. Разве существует недостаток, который невозможно удалить? Поэтому всегда следует помогать своим братьям посредством своих молитв. Вместо поиска их недостатков следует скрывать их грехи и молиться за них. आखिर पहले ने सादी से बयान किया कि जब मैं कुछ बयान करता हूँ तो दूसरा जलता है और हसद करता है। इस पर शेख ने जवाब दिया, शेख सादी ने, कि एक ने राह दोज़ख की इख्तियार की कि हसद किया। एक तो दोज़ख के रास्ते में चल पड़ा हसद करके, और तूने गीबत की। अब ये भी कोई नेकी की बात नहीं जो मुझे बता रहा है। Только в этом случае мы можем стать той истинной общиной, которую желал увидеть обетованный Мессия мирому. Такое состояние может создать в себе истинный мусульманин, поступающий согласно повелению посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Это состояние станет причиной нашего прощения и сокрытия грехов. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, научил нас мольбе ради снискания милости Всевышнего Аллаха и ради того, чтобы обрести покровительство Всевышнего Аллаха. Мы должны как можно чаще повторять следующую мольбу:
О Аллах, я прошу у Тебя защиты как в этом мире, так и в будущем. О мой Владыка, я прошу Твоего прощения и Твоей защиты в моих религиозных и мирских деяниях, в моем имуществе и в моем доме. О мой Аллах, скрой мои недостатки, преврати мой страх в мир. О Аллах, защити меня как спереди, так и сзади, как сверху, так и снизу, как справа, так и слева. Я желаю укрыться в Твоем величии. Делай так, чтобы я не смог подвергнуться какому-то тайному бедствию. और उसको बयान करके दूर सिलसिला चलाते हैं तो गुनाह करते हैं। फरमाया कि कौन सा ऐसा ऐप है कि जो दूर नहीं हो सकता, इसलिए हमेशा दुआ के जरिए से दूसरे भाई की मदद करनी चाहिए। और जब हम इस तरह एक दूसरे की मदद करेंगे और बजाय एक दूसरे के ऐप निकालने और दूसरों की पर्दादरी करने के एक दूसरे के लिए दुआ कर रहे होंगे, तभी हम वो हकीकी जमात बन सकते हैं। Одним словом, вознося эту мольбу для себя, мы должны включить в нее и других людей. Только в этом случае Всевышний Аллах примет наши мольбы. Пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы мы снискали Его довольство и угождение Ему. और उसके फजलों को जज्ब करने के लिए एक दुआ भी सिखाई है जिसे हमें करते रहना चाहिए। दुआ ये है कि ए अल्लाह, मैं तुझसे दुनिया और आखिरत में आफियत का तलबगार हूँ। मौला, मैं तुझसे दीनों दुनिया, माल और घर बार में अफ़व और आफियत का खासगार हूँ। ए अल्लाह, मेरी कमज़ोरियाँ ढाँप दे और मुझे मेरे खौफों से अमन दे। ए अल्लाह, आगे पीछे दाएं बाएं और ऊपर से खुद मेरी हिफाजत फरमा और मैं तेरी अज़मत की पनाह चाहता हूँ कि मैं नीचे। После пятничной молитвы я совершу заупокойную молитву Джаназа Гаиб в отсутствии тела покойного по уважаемому господину Малику Салиму Латифу, адвокату, президенту общины Нанкана в Пакистане. Он был сыном господина Малика Мухаммада Шафи. Ему было 70 лет. Он принял мученическую смерть 30 марта 2017 года в 9 часов утра. Вместе со своим сыном он направлялся в суд. По дороге один из противников Ахмадията убил его. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджун. Ахмадият пришел в семью покойного посредством хазрата Хафиза Наби Бахша и хазрата Джамалуддина, которые были двумя дядями его отца и сподвижниками хазрата обетованного Мессии мир ему. Они жили в деревне Чак-Садула, недалеко от Кадияна. Отец покойного был мусульманином Ахмади с рождения. Он приехал в Нанкану до разделения Индии на Индию и Пакистан. Мученик родился в 1948 году в Нанкане. Там же он получил свое школьное образование. Затем в Лахоре он получил адвокатское образование. Адвокатской деятельностью он начал заниматься в 1967 году. В день своей мученической смерти он отправился на мотоцикле в суд вместе со своим сыном, адвокатом Мухаммадом Фарханом. Когда они заехали в переулок Бери-Валя, один человек попытался остановить их. Поскольку это был переулок, они ехали медленно. Этот человек выстрелил в них из ружья. Пуля попала в правое бедро мученика. Этот человек вновь перезарядил свое ружье и выстрелил ему в спину. Мученик упал с мотоцикла. Этот человек вновь перезарядил свое ружье и прицелился в его сына. Однако его пуля не попала в цель. В это время его сын громким голосом стал читать калиму. Многие люди видели это, но никто так и не осмелился прийти к ним на помощь. Человек, стрелявший в них, убежал, так и не зарядив в 4-й раз своего ружья. В это время мученик уже умер. Отец мученика в период разделения Индии работал в должности сборщика налогов. Поэтому он помогал многим мусульманинам Ахмади заселяться в Ананкане. Там образовался целый квартал мусульман Ахмади. Он назван Ахмадийским кварталом.
В 1974 году в Пакистане был принят антиахмадийский закон, и Ахмадийский квартал был переименован в улицу Каддафи. Мученик служил в должности президента общины Нанканы с 1977 года и до самой своей смерти. Он обладал многими хорошими качествами. Он был общительным и гостеприимным человеком. Он оказывал гостям из центра особенное гостеприимство. Он относился с сочувствием к бедным людям. Он всегда был готов помочь всем. Он регулярно молился, самозабвенно любил институт халифата. Он был очень смелым человеком и никого не боялся. Он так же, как и многие мусульмане Ахмади, подвергался многим трудностям из-за своей веры. В 1989 году противники Ахмадията сожгли и разграбили дома мусульман Ахмади. Его дом тоже сожгли. Но его стопы всегда были тверды. Он мужественно перенес все эти бедствия. В 2010 году он совершил большое служение при строительстве мечети. Его супруга в течение длительного времени занимала пост президента женской организации общины. Несколько лет назад она умерла. Его тесть, господин Малик Мухаммаддин, был арестован в связи с судебным делом в Сахивале. Это очень известное судебное дело в истории Ахмадията. Он умер в тюрьме. У покойного мученика осталось 2 сыновей. Его сын Малик Увайс работает арбитражным судьей. Второй сын Мухаммад Ирфан работает адвокатом. Он также является руководителем молодежной организации общины. Одна из его дочерей, доктор Самра Вакар, живет в Лахоре. Он имел 3 сестер и 3 братьев. Один из его братьев, Малик Мухаммад Насим, живет в Лондоне. Отец мученика и мать доктора Абдусалама были родственниками. По желанию мученика и его семьи, он был похоронен у себя дома в Сахивале. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степени в раю, пусть его дети продолжат его благие деяния, пусть Всевышний Аллах как можно скорее накажет противников Ахмадията. और 3 बहनें हैं इनकी। एक भाई मतलब मोहम्मद नसीम साहब यहीं लंदन में है। शहीद मरहूम के वालिद साहब और डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब की वालदा की आपस में रिश्तेदारी भी थी। शहीद मरहूम और इनकी फैमिली की ख्वाहिश के पेश नज़र उनके आबाई इलाका साहिवाल में उनकी तदफीन अमल में आई है। अल्लाह ताला और शहीद के दर्जात बुलंद करे और इनकी औलाद को भी इनके नक्शे कदम पर चलाए, नेकियों में आगे बढ़ाता चला जाए और मुखालिफिन अमली और दुश्मनान की भी जल्द पकड़ के सामान पैदा फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.